Всем привет! Постоянным и новым зрителям канала. Дело в том, что в последнее время я много экспериментирую с тренировками, с тренировочными режимами, с питанием. И в связи с этим еще вчера я запланировал начать сбрасывать вес. И я подумал, почему бы из этого не сделать такое полномасштабное длинное видео, показать свой опыт. А опыт у меня и в массонаборе, и в похудении особенно достаточно большой. Также самое интересное и приятное в моем способе похудения — это то, что абсолютно не обязательно отказываться от жирной, вредной, какой-либо сладкой пищи совсем. Всем привет! Ну вот и настало утро следующего дня, 8:30 утра. Проснулся я примерно час назад. Сейчас будем делать завтрак и завтракать. После этого отправлюсь на тренировку и нужно будет по делам. Ну что, вот мой и первый завтрак. Кому-то может покажется смешно. В чем тут фишка? Получается половина чашки гречки и один штрудель. Дело в том, что это моя обычная еда, каждодневная. Я ничего не исключал из рациона, а вся фишка в том, что я просто уменьшил порции. По стандарту, если бы я хотел держать 75 килограмм, как сейчас, здесь бы было не половина порции, а, допустим, была бы полная порция гречки, был бы штрудель не один, а их было бы два. Вот, соответственно, и первый мой секрет легкого и непринужденного сброса веса. Я не ограничиваю себя, не запрещаю себе есть какую-либо категорию пищи. У меня в рационе остается все, что у меня было. Я просто снижаю порции, дозировку еды. Причем снижаю я ее так, чтобы было оптимально, чтобы я из-за стола встал и не голодный, и не было чувства, как будто у меня вот полный живот. Рассчитываю порцию так, чтобы часика через 2-3 уже наступало такое легкое чувство голода, чтобы оно было терпимое. Я не называю это диетой, потому что я так могу питаться, я так и питался и год, и два, можно всю жизнь так питаться и быть здоровым. Ты не ограничиваешь себя, не мучаешь себя ни физически, ни психологически. Жесткого чувства голода у тебя и нехватки сил никогда нет. Наконец вернулся домой, 3 часа дня ровно, отфигачил в зале по полной программе, сделал 10 выходов силы разминочных, вообще я их не ощущаю, кстати, давненько я их и на максимум не делал, интересно, сколько получится. Сейчас из-за того, что организм разогретый максимально, после нагрузки аппетита нет, и это хорошо. Аппетита нет, а калории-то сжигаются, метаболизм мы разогнали в зале. Поэтому в таком случае я всегда так делаю, когда вес гоняю. Когда приходишь с тренировки, большая ошибка будет сразу начать есть, особенно если ты не особо хочешь есть. Вот, поэтому я сейчас еще подожду примерно часик, мышцы остынут, организм успокоится. Как только начнут появляться первые признаки такого сильного аппетита, и в этот момент можно уже будет и поужинать. Поэтому пойду пока отдохну, выпью пару стаканчиков минералки и увидимся попозже вечером. Сделал небольшую закупку. Это бутылочка кефира на вечер, минералка обязательно, потом банан, один глазированный сырок, яблоко. Также источник омега-3 — это тыквенные семечки и растительное масло. Все, я вернулся, приходилось экстренно уехать по работе. Сейчас уже 6 часов вечера. Прошло больше 3 часов, как я вернулся с тренировки, и так я ничего и не поел. Сейчас на ужин, на второй прием пищи, я себе сделал порцию
пшенной каши, посыпанной сахаром. Получается просто горячая вода, один глазированный сырок и хачапури с сыром. Ой, ну что, снова 12 ночи, снова я вернулся домой. Подходит к концу первый день, так сказать, отрицательного набора массы. И да, по поводу крайнего приема пищи, про пшенную кашу. Вот, опять же, та же самая суть, как я и утром объяснял. При массовом наборе, либо просто при поддержании веса, я ел бы то же самое, это было бы. Та же самая пшенная каша, то же самое хачапури с сыром. Но на десерт бы я, допустим, добавил не один пирожок, а 2 пирожка. Сырок не один, а 3-4 сырка. И, соответственно, колораж там был бы ощутимо больше. Так, в общем, сделал только что контрольное взвешивание. 73,5 килограмма. Первые 1,5 килограмма улетели в первые сутки. Единственное, что вот начиная с 10 вечера и до текущего момента также это продолжается, есть такое навязчивое чувство голода, когда хочется что-то схватить. Вот в магазине смотришь на что-то, особенно калорийное, сладкое, хочется это схватить и ох, думаешь, сейчас бы. Ну, я, как говорится, на опыте, меня эти трюки не возьмут. Поэтому, как я показывал, днем я купил банан, сейчас на ночь спокойно, без напрягов, съем половинку банана, там выпью полстаканчика воды и все. Ну что, второй день, 8 утра, и сразу хочу поделиться своими ощущениями. Засыпал я с легким таким чувством голода, проснулся полностью сытым, и это хорошо. Это нам говорит о том, что уровень сахара в крови нормализовался. Организм начал перестраиваться, добывать энергию не только из простых сахаров, из быстрых углеводов, а из жировых запасов нашего организма. Так, ну что, прошел час после того, как я проснулся. Решил я сегодня сделать такой скромный завтрак: овсянка, небольшая порция на воде с половиной ложкой меда, как обычно стакан горячей воды и штрудель. Потом на десерт съем половинку банана, ну и тыквенных семечек немного. Так, ну что, пора выдвигаться. Короче, капец, 6 часов вечера, я только приехал домой. Как поел я днем, так я больше ничего и не ел, кроме половинки банана и, получается, кефира. Выпил пол-литра кефира. Есть уже под вечер, хочется ощутимо. Сейчас, кстати, как раз и покажу, что будет на второй прием. А вот и ужин. Так как я сегодня сжег много калорий, ездил много по делам на велосипеде, намотал около 25 километров. Ужин такой достаточно богатый. В общем, половина порции пшенки с сахаром. Потом купил такую мини-пиццу с томатами и сыром. Как обычно, вода и вот такая булочка с каким-то сахаром, с глазурью. В общем, достаточно такой сытный калорийный ужин. 6 часов вечера. Также на десерт купил 2 хурмы. Так, ну что, 23:57, снова я вернулся к 12 ночи. Так, и начнем с первого. Что могу сказать по ужину? Съел я пшенную кашу, начал есть вот эту мини-пиццу и почувствовал то, что как будто бы она уже в меня и не помещается наполовине. Ну, в итоге я ее все равно доел. Ну, а происходит это, понятное дело, из-за того, что объем еды снизился, желудок тоже уменьшается в размерах. Итак, что по важным изменениям. Буквально минут 20 назад захотелось чего-то сладкого и решил я съесть половину яблока. Когда я его откусил, я просто обалдел. Какое оно сладкое, его как будто просто накачали с сахаром. Скорее всего, происходит это из-за того, что обостряются вкусовые рецепторы, либо уровень сахара в крови опускается до какого-то минимального значения, и из-за этого вкус
даже любого фрукта, включая яблоко, становится настолько сладким, как мед. И по второму изменению это начало обостряться такое, можно сказать, чувство смелости и уверенности. Ты становишься настолько смелым, тебе прям как будто вообще становится по барабану, что делать, кто там, что там. Так, ну и конечно же я взвесился, результат вы сейчас видите на экранах. Вот, в принципе, отличный результат. Ну что, третий день. Сейчас 9 утра, проснулся я буквально час назад. За час как раз проснулся, такой небольшой аппетит. На завтрак сегодня будет, как и вчера, овсянка с яблочным пирожком. Сегодня, кстати, у меня будет днем свободное время, поэтому надо будет сходить в зал, 10-15 минут побегать, сделать тренировку на ноги и плечи. Вот тебе и отжимания. Думаю, сделаю разминочный подходик перед тренировкой. И тут бабах 120 раз. Вообще неплохо. А сам полный подход без перемоток, скорее всего, уже загружен на канале. Так, ну после такого рекорда можно и кефирчик бахнуть. Так, ну что, ну вот и 5 часов вечера. В честь нового рекорда по отжиманиям решил себе сделать такой праздничный второй прием. Купил обычные роллы, самые простые, с огурцом. И купил такую мини-пиццу 15 сантиметров. А, кстати, забыл показать, еще я подзакупился. Как обычно, минералку. Еще купил бананы, яблоки. Они меня вчера так впечатлили. Такие сладкие они мне показались, как я и сказал. Вот, и еще купил 4 сырка. Так, и там пшенка еще завалялась. В одно и то же время, в одном и том же месте, 12 ночи. Я даже не ожидал, что сегодня поставлю свой личный рекорд по отжиманиям. Отфигачил я еще после этого и на тренировке. День ног у меня был, ноги и плечи. После этого еще вечером уезжал по делам. Ну и прогресс по весу сейчас видите на экранах. Как говорится, вот всегда бы так. Поставил рекорд, поел пиццу, поел роллы и еще и сбросил почти килограмм веса. Сейчас бахну на ночь пол-литра кефира. Ну что, всем привет. Вот и наступил 4-й день. Сегодня, кстати, побаливают грудные и трицепс после вчерашнего рекорда по отжиманиям. Проснулся сегодня в 7 часов. Ну и вот он сегодняшний завтрак. Легендарная пшенка, не менее легендарный пирожок. Так, ну что, 7 часов вечера я наконец-то забежал домой. На второй прием еды сегодня решил сделать макароны с сыром. Как обычно, пирожок, штрудель с яблоком и вода. И, честно говоря, уже последние часа 3-3,5 прям жестко хотелось есть. Но я не стал ничего покупать, чисто съел один банан и одно яблоко. Думаю, дождусь уже вечера. Но, как говорится, в любом случае голод был, но он, как обычно, терпимый. Короче, вместо дома решил, почему бы не прокатиться. 11:30 ночи. Заехал еще на одно топ-место, где обучалку на медленный выход силой снимал.
это я понимаю, движ в 12 ночи. Нормальная тема. Не, ну такими темпами, конечно, вес будет очень быстро уходить. Режим питания, плюс тренировки, плюс еще такой хардкор всякий. Ладно, все, я отправляюсь домой, уже почти 12:30. Дома записывать видео не буду, ставлю взвешивание и посмотрим, какой за сегодня результат. Я, кстати, решил баночку сметаны взять. Ну что, всем привет, вот и настал 5-й день. Вчера денек тоже выдался максимально продуктивный. Еще и вечером прокатились по спортплощадкам, поподтягивались, поделали выходы. В общем, сжег я, наверное, там 1 миллиард калорий. И по итогу, как видели, сбросил килограмм веса за один день. В общем, сегодняшнее утро я не снимал. Надо было срочно уезжать по делам, поэтому я подснял свой завтрак. Это была обычная овсянка с яблочным пирожком. И, кстати, что я хотел сказать по овсянке. Я покупаю обычные овсяные хлопья, но я их не варю, я их просто высыпаю в тарелку и заливаю кипятком. Так, ну и что дальше по новостям? После обеда я вернулся домой, ничего не ел. Съел половинку банана, побежал на тренировку. На тренировке побегал на дорожке 15 минут, потом сделал тренировку на силовую выносливость, подтягивания. Так, ну что, всем привет. В общем, с утра опять не было времени долго снимать видео. Я подснял свой завтрак. Это была почти полная порция гречки, плюс яблочный или вишневый пирожок. И было это, получается, 9 утра. Потом я уехал и вернулся домой примерно в 2 часа. И тут я решил, почему бы не попробовать аджас? Зашел я на подход, делал. В итоге дохожу до 100, как вы видите на экранах. И как будто все. В общем, день для отжиманий выдался неудачный. И вот как наглядный пример. Чем ниже масса, тем якобы больше ты подтянешься или отожмешься. Нет, далеко не так. Примерно через полчаса я почувствовал, прям накатывает голод. Я по-быстрому сварил такую небольшую кастрюльку макарон, насыпал полную тарелку себе, насыпал сахара и решил чисто сахаром поесть. Вроде наелся и, проходит часа полтора, и я чувствую, что на меня начинает опять нагнетать вот этот нездоровый голод, который вроде бы терпеть еще можно, но он неприятный. Начинает накатывать слабость в мышцах. И в целом ощущение, что вот сахар начинает падать ниже нормы. Ну и как я до этого говорил, такую фигню вообще нельзя допускать. Когда накатывает такой сильный голод, организм помимо жировых запасов и так далее, начинает также разрушать и наши мышцы. Несмотря на то, что я поел уже за сегодня 2 раза, я пошел, насыпал себе еще одну полную тарелку макарон и поел 3-й раз. Метаболизм разогнался, до скорости света. Но это, скорее всего, может быть из-за того, что я и вчера сделал на подтягивание силовой режим. Ну и сегодня бабахнул 100 отжиманий, конечно. Но в любом случае, я уверен, что это уже финальный день. Уже как минимум сегодня ночью я буду весить 70 килограммов, может даже меньше. Поэтому, так скажем, в честь финала я решил организовать такую вечернюю ночную поездку на велосипеде по ночному городу. Прокатимся 10 километров в сторону кое-какого заброшенного скейт-парка. Рядом с этим скейт-парком есть воркаут-площадка. В общем, посмотрим на ночной город, возможно, поподтягиваемся. Сожгу дополнительно пару сотен лишних калорий на велосипеде. Поэтому, так как там, возможно, будет темно, берем с собой шокер-фонарик.
Забрел я, короче, в самый конец этого заброшенного скейт-парка. Капец, тут крепатура, как в хорроре. Полная темнотища, как в этих катакомбах. На улице туман, турник немного скользкий из-за этого. Так, ну что, вот и настал финальный момент. Посмотрим, есть ли какие-то визуальные изменения. Ну и в целом, что могу сказать, не знаю, заметно ли на камере или нет, сбросив вес до 70 килограмм, прям ощутимо пропала жировая прослойка. Ну и в целом даже по ощущениям торс стал намного мощнее и крепче. Вот, ну и по мышечной массе также. По ощущениям не потерял я ни грамма мышц. В целом, что ощутимо поменялось, когда весил я 75, стал весить 70. Вот, кардио упражнения, бег, какие-то взрывные упражнения, выходы силой даются намного легче. Ну а теперь самое интересное касательно силовой выносливости. Марафонские подтягивания, 100 плюс повторений за один подход, марафонские отжимания, 100 плюс отжиманий за подход. Честно говоря, в этом плане ощутимой разницы я не чувствую. Я уже много экспериментировал. И, кстати, вот какую я фишку применяю, когда я хочу подтянуться или отжаться на максимум, но при этом у меня на данный момент питание с легким дефицитом калорий. Я за день до своей попытки рекорда максимально загружаюсь медленными, быстрыми углеводами. В общем, можно сказать, почти что ни в чем себе не отказываю. Запасаю мышцы гликогеном по максимуму. И, как правило, на следующее утро ты уже чувствуешь, что ты заряжен.